Всем привет, ребята! Вы на канале Велогравий. Меня зовут Иван. С нами сегодня будет Андрей, и мы выехали покататься. План на сегодня электричка. Как говорится, вокзал, чемодан, поехали. Там немножко по-другому говорится. Все, мы сейчас находимся на станции уже. У нас эти самые билеты куплены, велосипеды готовы. Я взял, кстати, Андрюхе сегодня запасное вот это вот крепление, что в прошлый раз сломалось. Оно у меня там в сумке лежит, мы уже где-нибудь в электроне внутри закинем. Вот с таким вот прикольным видом стоим. Это, если что, Минск Мир у нас. И мы едем в том направлении. У нас сегодня какая станция? Что там, за Дзержинском что-нибудь, да? Это квартал Азия, там где-то Или это просто... А вот у тебя нет микрофона, тебя не слышно. Да, я на тебя еще не вешал. На западный строится район. Ну, в общем, сейчас едем в сторону Дзержинска на электричке, пока не знаем, как далеко вообще, в принципе, будем заезжать. Мы купили, ну, скажем так, до Талова, и там уже... До Несвежа едем? Во, ну вот уже какой-то план вырисовывается, едем до Несвежа. Вот этот вот. Вот это квартал мировых танцев. В общем... Мы заряжены. Я просто вспоминаю, мы сейчас обсуждали видос, который я ехал сотку в одного, и я тоже вначале говорил, что все классно, все отлично, а в конце получилось так, типа, где я ехал 1,5 часа и вот так вот и умирал. Поэтому сейчас я опять повторяюсь, но я надеюсь, это я не накаркаю, и все будет окей. Все, поехали дальше. Стой секунду. МЧС предупреждает, 26 апреля ожидается сильный ветер 24 метра В секунду. А это сегодня у нас? Это завтра. Это завтра, слава богу. Нам сегодня опять повезло. Ветер 24 метра в секунду будет завтра, а не сегодня. Сегодня будет всего лишь 12 вроде да порывами, но в спину. Мы вроде как подгадали, я надеюсь. Опять же, я повторяюсь по одному из прошлых видосов, то должно быть все четко. Все, поехали. Ну вот мы с Андреем и телепортировались из города. Мы сейчас находимся в Хвоево. Дальше у нас впереди что, сосны? Ну, это уже Хвоево заканчивается. Это уже Хвоево заканчивается. Ну это, в общем, станция Хвоево. Впереди у нас агрогородок Снов, а дальше Несвеж. Агрогородок, ну, Снов. Слушай, если ты хочешь что-то рассказать, давайте микрофон включу. Подожди. Он сейчас выключен был, да. Все, сейчас включился. Тихо, не кричи. В общем, блядь, за городом даже дышится лучше. Мы выехали за МКАД, и уже сразу настроение поднялось. В Минске было пасмурно, хмуро, а здесь, посмотрите, как зелененькое, все прекрасное, красивое. У нас впереди отличная дорога, у нас заряженное отличное настроение. Поехали. Don't think that you're to blame. My rules ain't gonna change, and I haven't changed for no one. Cause baby, I ain't got the time to be your man tonight, but I got enough to make you feel right. To wait for someone, but not me. I ain't got the time to be your man tonight, but I got enough to make you feel right. I pack my bag, I got a letter in a suitcase, I got a letter with a new face. I'm like, yeah, to every little thing that you say, you know that I'm not listening. Pack my bag, I got a letter in a suitcase, I got a letter with a new face. I'm like, yeah.
time you won't. Half the time I see myself alone. Half the time I don't. Half the time I wish you'd let me go. Half the time you won't. I pack my bag. I got a letter in a suitcase. I got 100 with a new face. I'm like, yeah, to every little thing that you say. You know that I'm not listening. Pack my bag. I got a letter in a suitcase. I got 100 with a new face. I'm like, yeah, to every little thing that you say. You know that I'm not listening. У нас так быстро первая локация. Мы приехали вот в такое прикольное место. Здесь, конечно, скажем так, остатки интересностей, но это достаточно исторические памятники. Ну, как памятники, исторические здания. Тут самое интересное в чем? Вот это вот, где мы сейчас находимся. Вот это вот арка. Вот это конюшня. И кто построил эту конюшню изначально? Изначально тоже семейство Буховичей, скорее всего. Семейство... В общем, тут в чем история. Эта конюшня была построена, скажем так, обычной конюшней. А следующий владелец этих умений, очень захотел придать немножко такой старинности. И поэтому в конюшне появились вот такенные рыцари. Это просто офигеть, в конюшне. Помимо всего этого, он переделал и сам дом, потому что это тоже, он был изначально в другом виде, и потом со временем добавились такие исторические, как будто бы знаки. А там мы тоже заезжали. Тут все рядышком. Очень красивый вид. Ветер сегодня действительно сильный, и он по-настоящему дует в спину. Не боковой, а именно в спину. Очень жаль, кстати, что такое историческое здание просто пропадает, потому что, ну, видно, за ним не следят, оно просто заколочено. Можно было бы просто... Вот на том, я не помню, это церковь или... Слушай, это церковь или как это называется правильно? То. Беленькая вон там, не помнишь? Беленькая церковь, да. Ну, это бывшая униатская церковь. Бывшая униатская церковь, она Да. нынешняя не униатская. Нынешняя православная. Да, она отмечена знаком исторической ценности, как бы и за ней следят, Конечно, восстанавливают. это очень Я старый просто храм. говорил про то, что жалко, что это здание пропадает. Ну, то есть за ним не следят, ничего с ним не делают, и оно просто разваливается. Это разваливается. 18 век, насколько я помню. Вроде бы да, кстати. 1700-е. Мы просто, когда ехали в электричке, немножко смотрели про эту местность. Поэтому очень интересно, когда ты знаешь историю места, и сюда приезжаешь, видишь это все вживую. Прикольно. Но жалко, что, опять же, оно чуть-чуть как будто бы пытается пропасть. Вот. В общем, мы сейчас здесь буквально еще минутку постоим. Мы сегодня идем достаточно таким быстрым темпом. Нам нужно успеть вернуться. Мы далеко достаточно уехали. Там впереди еще Несвиж будет. Поэтому достаточно быстро все осматриваем, сильно долго не стоим и едем дальше. В соседнем магазине есть когорт за 50 рублей. Ну так чего мы ждем, пойдем покупать его быстрее. Всего 50 рублей, покупать быстрее. Давай купим когорт, давай купим когорт, давай купим когорт, давай купим когорт, давай выпьем его и наедемся в говно. Давай выпьем его и наедемся в говно, а потом не будем помнить ничего, ничего, а потом не будем помнить ничего, ничего. В соседнем магазине есть когорт за 50 рублей. Ну так чего мы ждем, пойдем покупать его быстрее. Всего 50 рублей, покупать быстрее. Давай купим когорт, давай купим когорт, давай купим когорт, давай купим когорт, давай
на фоне такого замечательного вида записываю вам следующее видео. Мы приехали в Несвежский замок. У нас, собственно, чуть ли не цель была этого путешествия заехать сюда. Мы уже его немножечко объехали и вот стали, скажем так, сзади. Здесь и людей поменьше, лавочки такие вот очень удобные стоят. Можно вот сидеть, любоваться таким вот видом. Очень красиво, это очень популярное место, в принципе, в Беларуси. Я думаю, что меня в школе вообще сюда когда-то возили, то есть чуть ли не каждый белорус, наверное, здесь бывал. Ты, Андрей, бывал в Несвежском замке? Нет. Не бывал? Ты первый раз здесь? Да. Ах, вот оно что. Ну, ладно, не каждый белорус. Получается, немножечко припиздел, чуть-чуть совсем. Уже потихоньку начинаем хотеть кушать, и пора будет куда-нибудь заехать. Я думаю, что где-то через часик мы заедем где-нибудь по ОБД, чего-нибудь горяченького. Потому что завтрак у нас сегодня, конечно, спасибо Андрею, он опять вкусный завтрак приготовил, но он был остывший. Так что, Андрей, Ещё недоволен ты. следующий раз, пожалуйста, имей в виду. Разогревать, я понял. Как бы, ну, горяченького хочется. Ладно, я на самом деле шучу. Выезжали очень рано просто, и Андрей все это готовил вчера с вечером. А в первый раз, когда мы ездили на электричке, он приготовил утром, ну, там и времени больше было. Потому что мы сегодня... Я выходил, там мы в 6:50 встречались, то есть я где-то в 6:40 выходил. Ну, для меня достаточно рано, если честно. За городом просто даже дышится по-другому, совершенно. Очень кайфую, когда отъезжаю от них. Все, на этой ноте мы сейчас еще здесь чуть-чуть посидим, понаслаждаемся видом и поедем дальше. I picked a random number. They said it won't be long, but I never have to know the words before I start to sing along. I got a new tradition. I hid it in a song. Now I never have to know I'm right before I admit I'm wrong. I close my eyes when I try to see, about my tongue when I wanna be heard. I try so hard to fight the feeling that's all in my head. That's all in my head. It's all in my. It's the 11th hour. I never need my alarm. Now all I do is announce myself. I am calm, I am the storm. I am calm, I am the storm. I close my eyes when I try to see, about my tongue when I wanna be heard. I try so hard to fight the feeling that's all in my head. It's all in my head. It's all in my. I think I've told this joke before. That didn't land then, so try it some more. I've turned down all these roads before. They come back around. Here's a little bit more. Close my eyes and I try to see. I bite my tongue. I close my eyes when I try to see, about my tongue when I wanna be heard. I try so hard to fight the feeling that's all in my head. I close my eyes when I try to see, about my tongue when I wanna be heard. I try so hard to
Так, ребята, следующая остановка. Мы прилетели в Кополь. Очень активно сегодня крутим педали, с большой скоростью достаточно едем. Классная местность, здесь нету больших горок, и здесь нам ветер в спину. Вот такой вот у нас видок. И чтобы этот вид посмотреть, мы забирались на такую неплохую горочку. Сейчас у нас вообще намечается авантюра. Что ты хочешь сказать? Походу они хотели... Я ничего не хочу сказать. Походу они хотели что-то сказать. Здесь по-любому... Здесь архитектор, да, когда рисовал эти буквы, он что-то зашифровал по-любому. Знаешь, Подожди, типа, ты про там букву может «У»? быть сос, типа, оно сверху, как типа из космоса выглядит. Понял. Смотри, видишь, они ведь не разбросаны. Возможно, там с Как-то космоса что-то можно как составить. раз таки... Да. Что-то можно составить. Блин, да. Я пытался такой так, не сходится. ПК, я такой, да, возможно, это название города. Я потом, Нет, что-то другое. Нет. Ну тут написано, может, мы дураки сейчас. Ну иди почитай пока. Только не вслух. Ой, сейчас мы вообще собираемся ехать в Слуцк. И очень сильно надеемся, что мы проедем 40 километров хотя бы часа за полтора, чтобы успеть на электричку домой. Но маловероятно, потому что следующая просто электричка будет еще через 2 часа. Это, конечно, все авантюра, но мы, если что, там просто в Слуцке Можно я потусуемся. представлю свои Давай. пару копеек? Короче. Что там? Ну, я сразу подумал, вдруг мы шутим, да, а это какая-то там серьезная тема, какой-нибудь памятник, да, и потом придется извиняться и все такое. Да. Ну, я решил отсканировать И что QR-код, там? у них закончился хостинг. Ну, мы теперь не узнаем, да, серьезно это тема или не серьезно? Может, другой QR-код, Ладно, все, чуть-чуть отдохнули, немножко поугорали, поедем сейчас дальше. Задача доехать до Слуцка и доехать очень быстро. Слушай, Слуцк, все-таки что это на английском? Я не знаю, Давай, ты подожди. думаешь, какая-то есть? Ты хочешь еще перед жителями Слуцка извиняться потом? Да, я... Чтобы уже по полной программе. Я типа кину страйк, добавляй какое-нибудь видео, знаешь, с музыку какую-нибудь. Да. Кстати, забыл снять вот этот вот вид. Очень красиво. Все, я, пожалуй, закончу этот блог, пока Андрей сейчас еще не накопал что-нибудь оскорбительное на еще один город. Слют. Что такое слют? Все, короче, Секундочку. мы поехали дальше. Забирай багаж, оставь все темы в прошлом. Не вызывай такси, спросят про маски, выключи хаски. Уходим через порт, Владивосток 2000. Про дивный новый мир на дне расскажет Горький. Мне с тобой горько. Ты целуешь так, словно бьет маньяк. Мой живот наполняет кровью. Непривычно так, но приятно так. Мне с тобой никогда не больно. Останови ее, пока еще не поздно. Останови меня, я не хочу быть взрослым из 90-х. Останови плейлист, кумир уже не дышит. Он закрепляет пост, скрепы нелепы, все перепишет. Кто в ответе все на свете? Мне с тобой не круто, если ты делаешь больно, не добровольно. Ты одна такая в ленте, этой ебаной планете вновь. Вдруг стало больно, вольно. Ты целуешь так, словно бьет маньяк. Мой живот наполняет кровью. Непривычно так, но приятно так. Мне с тобой никогда не больно. Ну вот мы и в Слуцке. Мы не успели на предыдущую электричку. Не успели на нее, наверное, минут на 40, на 50. В какой-то момент мы поняли, что все-таки с такой скоростью давить организм не может бесконечно долго. Очень сильно устали. Но зато мы уже здесь, мы уже покушали. Следующая электричка у нас где-то уже через полчаса.
На этом моменте я думаю, что мы будем заканчивать, потому что эти свои компьютеры мы уже остановили. У нас дальше только 2 электрички до Минска. Там особо нечего смотреть. Вот там вжух, появилось у вас на экране, как мы вообще прокатились. У нас там получилось 100 километров. Я чуть раньше остановил, Андрей чуть позже. Там, ну там, если утром считать, что мы доезжали до электрички, то там 110, может, каких-нибудь километров. Вот. А сейчас путь домой. Долгожданный отдых. По поводу впечатлений. На самом деле поездка понравилась. Очень приятно ехать, когда ветер в спину. Очень красивые сегодня виды были. Буду стараться, наверное, составлять маршруты, чтобы все-таки ветер был в спину. Все, на этом моменте мы заканчиваем. Спасибо, что досмотрел до конца. Надеюсь, понравилось, было интересно. Ставь лайк, комментируй, подписывайся, следи за каналом. Еще много чего интересного. Счастливо. Пока. До свидания.